Сегодня 29 декабря 2025 года. Ну, где-то минус 3 градуса. Ну, такая светлая облачность. Даже солнышко проглядывало. Вот такая погодка интересная. Ну, такой легкий снежок как бы продолжает немножко покрывать землю. Но в целом, да, зима началась, но это Москва, конечно. Тут, видите, так себе. Народу немного, вот это какая-то площадка, Керлинг называется. Но в целом в этот понедельничек людей немного. Кто-то работает, а кто-то вообще уехал куда подальше. Тем не менее, всем хорошего рабочего настроения.